Всем привет! Сегодня я закончила пораньше снимать видео. Время 6 часов, без 15:06. У нас резко подул сильный ветер, вообще прям сильный. У нас было открыто окно. Шторка начала летать, потом Димка быстро подлетает к окошку, говорит, чтобы я закрывала окно и двери. Я сразу бегу к ролику, смотреть, есть ли там сквозняк или нет, потому что им нельзя сквозняк. И тут я вижу, захожу, включаю свет, и там есть сзади дырка, и из нее задувает. И кролик туда-сюда метается. Я не знаю, его сейчас кормить надо. Сейчас я его покормлю, мы будем ему давать вот такую чашечку, когда она грязненькая или что, я не знаю, что. Я ее помыла. Мама вот купила морковку. Да ё-моё! Вот, только она какая-то это. Так, и у меня... Вот, я еще собрала все тут яблоки и все это вот, которые... ему можно это. Так, вот я по яблоко ложу. Яблоко ему можно, маленькое яблоко. Я вот так вот, в общем, насыплю ему. Я уже дала яблоко, он все скушал. Вот так вот я ему дам. Это уже на утро оставлю, потому что нечего кормить. Ему это будет только даваться в 6 и на утро. А в 9 я ему просто картошки дам. Так, сейчас... Где ножики-то все? Сейчас я отрежу морковки маленько. Я отрезала, я ему буду по такой вот части давать на ночь. Я думаю, не надо много. Я вообще съела, смотрела универ. Все, я иду кормить кролика. Столько ему сегодня нужен. Посмотрим тут яблоки. Вот, смотрите, какая у нас туча серая. Так, сейчас держи крепко чашку. Ой, аж дверь железная носит. Это очень сильный ветер. Опять. На улице в этом тепло. Вот видите, вон там дырка светит. Так, вот наш кролик. Он уже чувствует. Кушать ему принесли. Так, отходи давай. Сейчас ему яблочко дам, чтобы отошел. Ой, ты кусать моя хочет. Кусать хочет девочка моя. Дерзы. Чашку-то зачем всех пододвинула так? У него будет чашечка теперь стоять. Так, я забираю. Вот, иди на. Вот. Видите, какого худая. Вот еще. Не знаю, сейчас закрывать, не закрывать. Чуть не закрываешь-то. Там бы желательно закрыть. Потому что отсюда-то вообще не дует. Я думаю, там нормально. Сейчас просто куль туда поставлю. Вот этот. Сено. Вот. Сено еще маленько достану. Ой. Красиво обыскала еще вот тут сено туда вытаскивать. Перчатки одевать, типа, не думать. Все. Более-менее закрыла. Сильно сквозняк не дует. Сейчас тебе сено, моя девочка, дам. Смотрите, как она ждет. Хозяйка уже свои знает. Так, в доме, да, тебе сено положить надо. Или тебе просто вот отсюда вот так вот. Вот морковочку, да. В основном у нее тут яблочки. Но морковочка вкусненькая. Так, веточку, думаешь, еще я сломаю. Или нет, веточку потом. Так уж и быть. Все, пусть кушает. Это полный ждец. Просто такие серые тучи. Я думаю, грома-то хоть не будет, потому что я телевизор смотрю. Там вообще черная прям такая. О, Господи. Я все-таки думаю закрыть мне дверь.
Хотя там я хоть и закрыла, тут нет такого сквозняка, тут даже тепло. Что так сказать, вот сюда маленько поддувает, но ему, мне кажется, лучше. Тем более сидит за стенкой, и если в домик зайдет, ему нормально будет. И ей. Не могу налюбоваться, как она кушает. Давай, чему я отхваливался. Сделать так, чтобы постигнуть. Просто положила сухим плюс 2. Все. Я еще в 9 здесь типа приду. Ну там в 9 едем картошку только. Короче, ребят, захожу, ну я по пескаду, что здесь дует. У вас ничего страшного, потому что он сюда залезет. Захожу, я убрать этот целлофан. Вот этот вот. Пуговаю. Думаю, где кролик? Сетка закрыта, все закрыто. Где кролик? Вот здесь вот он сидит на крыше. Спрыгнул только что. Ну, все, так. Надо до бабы позвонить еще спросить. Не, ну тут капец, конечно. В общем, я пришла домой. 15 минут 7-го. Я сначала пыталась зазвониться до бабы с дедом в Усолье. Спроси, какая у них погода. Ни один, ни второй не отвечают. Я понимаю, да, дед там, возможно, на привокзальный ушел. Ну, баба, блин, я не знаю, куда она делась. Или, скорее всего, она на лавочке сидит. Или я не знаю. Ну, у нас чисто все серое в окне. Вот просто все окна серые. Маркизка. Вот. Я сначала, потом, окормила кролика, потом ушла к маме с папой по краше, они там сидят, потому что жарко было. Потому что там жарко, там, на улице дома жарко, гараж самый прохладный помещение, короче. И кухня это самое холодное. Летом, зимой без разницы. Она всегда будет холодная. У нас она не отремонтированная, там ничего не мы там не живем, просто как бы там вещи всякие сажем, паласы также, игрушки, которые летом используются, мы зимой туда убираем. Также зимние мы туда убираем или в кладовку. Короче, вот так вот. Потом мама говорит, позвони бабе. Я кролика покормила, пошла к маме, потом она говорит, позвони бабе. Я такая, ладно, только сейчас домой скажу, руки помыть, а то они сильно грязные были. После кролика же целлофан это была. Он капец какой грязный. Вот. Слышу грохот такой вот. Такой грохот такой хороший. Я говорю, я что, клетку не закрыла, что ли? Что, кролик, что ли, упал, блин? Думаю, все, умер. Капец. Быстро бегу туда. Кролика смотрю, нет, но клетка закрыта. Я такая, в смысле? Чё за нафиг, чё за шутки? Смотрю, кролик на домике сидит. Я такая, ёкарный бабай. Еще раз. Папа, кстати, тоже так же. Ладно. Короче, вот. Потом я пыталась позвонить бабе, потом сняла видео, потом пошла я к маме говорить, что не могу до них дозвониться, ни второй не отвечает. Мамы в гараже нету. Я давай ее искать. Она в огороде. В огород прихожу, говорю, мама, они не отвечают. Она такая, понятно. Потом я такая маме тут сказала про эту кролика, то что на крышу залез и напугалась. И она такая, говорит. А папа, тоже тогда, когда я у бабы у Рины Фокс ночевала. Вот это сюрприз. Да какой там сюрприз? Вот. 15 минут раньше встала и все приготовила. У бабы, получается, ночевала. И папа тоже со смены пришел утром. Тоже пошел к кролику, был видать картошки дать. Я же дома нет, кто даже тоже его кормить. Двойной. Вот. И, короче, он смотрит, нету смотрит, кролика в домике нету, так его клетки нету. Где он? Он тут думал, все, сбежал уже. Чё не включаешься? Думаю, все, сбежал.
А он знал, что если я сейчас приду, еще и узнать, что кролик сбежал. Это полный капец. Короче, потом он смотрит на кролика, на домике этот кролик сидит. Ну, он дал ему картошку, он спрыгнул, все. Вот так вот он испугает кролик. Потом я еще, ну, после того, как мне мама рассказала, мы пошли, я еще зашла кролика, посмотрела, сколько он съел. Ну, большие яблоки там одно осталось, морковку он съел. Ну, там, короче, мелочи и по яблокам осталось только. Я думаю, к 9 часам он съест. Травку кушает. Долбаный пульт. Потом я пришла домой, вот начала сразу видео снимать. Ну, я еще шоколадку взяла. Вот, Твикс. Это соленая карамель. У меня еще лежит не соленая. Одна палочка. Нам, получается, привезли. Так, Твикс, получается, 2 несоленые карамель и 1 соленая карамель просто. Ну, в упаковочке. Вот. Ну, Аня-то, видать, думала, что мы вот возьмем каждый себе по пакетику, кто-то вот соленую карамель насадит, как будто такой. Ну, а нам же охота все, чтобы у всех была соленая карамель такая. Ну вот, короче, а соленая карамель охота было всем. И Диме, и Насте, и мне. Потому что, честно говоря, я не ела еще их никогда. Вот только сегодня первый день, это мне не очень понравилось. Ну, знаете, сладко-соленый как бы, но мне не нравится. Вот. Потом, ну, вот, получается, у Насти 2 обычных, ни одна не соленая. Ну, нет у нее соленой, просто 2 обычные. У Димы соленая карамель, и у меня соленая карамель. И она себе дала маленько. Ну, не откусила она, и так ей дала. Так, что вот так вот. Вообще не планирую вечером видео снимать, думаю, отдохну. В телефоне играла, вообще сидела. И тут Дима полетает. Красиво закрой пускай окно. И дверь тоже закрывает. Наверное, сам потом подлетел, закрыл. Только хлопнул сильно. Я сразу бегу к кролику, смотрю, что с ним. Он метается. У меня, блин, думаю, все, капец, сейчас кролик это испугает, сдохнет. Как я испугалась, а. Кстати, хомяка, который вот у меня же есть хомяки, да, вот, ну, вот родила у меня. И, ну как, блин, она родила 5. Троих она съела, потому что они, видать, больные были. Но они уже обросли, я не знаю, как она съела их. Ну, видать, видимо, больные были, она их съела. Глаза-то еще не открыли. Максимум не могли это ушки поднять. Вот. Потом один раз умер или от жары, или от чего-то, я не знаю. Он на этом в синях у меня стоял, я когда вот стирала. Я вечером легла спать, потому что я не могла. Я поспала всего 2 часа. Как бы, ну, сейчас я тоже сегодня поспала часа 3, ну, минимум. Потому что, во-первых, мы с мамой в полночь сидели, издевались над папой. Ну, как, мы сидели просто, смотрели телевизор, там, угорали, короче, разговаривали, все такое. И просто папа уснул. А мы вот с мамой не любим, когда он садится, да, вот, типа, с нами, вот, ну, начинаешь с ним разговаривать, он сидит уже вот так вот. Вот нас мама так просто бесит. Ну ты, блин, ну ты сел, ты, блин, сиди полностью уже, разговаривай, ну да, общайся. Ну да. Молодой человек, пройдем. И вот. Вы насчет этого? Мы уже разобрались. Это не он. Отделение разберутся. Что вы делаете? Идем, успокойтесь. Да это я сейчас на дороге оставила. Молодец, очень похож. Так, все, отпустите его. Всегда, когда включаю телевизор, не залипаю. Просто отпустите его. Так, что я рассказываю? Это ошибка. Вот, получается, он уснул. Вот. Он уснул. Мы с мамой должны с ним издеваться. Мы включили музыку, прибавили ее. Кейти час ночи, у нас ребятня спит, ему они... Им пофиг, вообще не будут спать. И мама, типа, берет его, то вот так за этот, ну, типа, вот так поднимет, ему издевается с ним. То вот так вот сделал, короче, нос так поднимет. То давай, он лежит вот так вот. И она ему вот так вот тут губой так шевелит.
Вот, типа под песню мы пытались. Ну, у нас почти получилось. Короче, издевались мы. Потом уже на расческу по голове. А они только вчера подстригли с Дим-канала, почти подстригли. Ну, фотки у меня есть, ну, блин, там везде, короче, ну, то смазано, то еще что-нибудь, короче, не получится мне показать, но я там посмотрю, может, поставлю какой-нибудь, вот. Полный капец. Мама легла в 4 часу, но я еще видео, как обычно, смотрела на ютубе, потом видео загрузила одно, ну, сначала отредактировала его, смонтировала, короче, все это сделала, потом падла его надо было, он сохранялось долго. Потом она еще интернет тупил, падла, он долго в YouTube загружался, и я думаю, ё-моё, я уже лежу так вот, уже на улице светло, 6 час, видео только загрузилось, я просто, ну, жарко дома, ну, душно. Я так, ну, не пофиг, я не переодевалась, я легла вот в этой футболке и вот в этих обычных шортах. Мне было абсолютно пофиг. Я просто, знаете, у меня делала в кучу, и всегда у меня, вот, получается, одна подушка. Короче, я сейчас, скорее всего, вам покажу. Вот. У меня всегда вот эта вот подушка лежит вот эта, где я сплю, а вот эта вот подушка у меня лежит всегда вот здесь вот. Я всегда то, ну, руки, то сама на ее голову лягу, а одеяло у меня в кучу лежит здесь. Вот. Я просто, знаете, вот как... Блин, дайте. Вот. Я просто как вот так вот встала, просто падаю и все. Глаза закрываю, и я все уже сплю. Думаю, капец. Надо, ну, мне надо было будильник поставить еще. А я еще, пока ждала, когда мне видео на YouTube загрузится, я маме телефон играла. Мне думаю, еще надо маме телефон вернуть, потому что чтобы будильник прозвенел около ее, и Лена не проснется, если на полночи не спала. Вот. Просыпаюсь в 7 часу. Там в 6:20 Козиба, у мамы будильник на 7:20. Я такая вспоминаю, что мам, будильник же на 6:20. Я перепутала 6:20 и 7:20. Я бегом к маме. Мама, вставай, будильник прозвенел. Я такая, ой, в смысле будильник прозвенел? А что, уже пора, что ли? Я такая, ну да. Она такая, время... Ты что, совсем? Время 6:20, мне 7:20. Я такая, ой, сорян. Дальше спать пошла. Ну, у себя будильник поставила на 8:30, однако. Чтоб кролика накормить. И робко спала. Там уже мама убегалась, просто на телефон отодвинула. Приходил Дима, я напугалась, капец. Просто дверь так хлопнула, и я не слышу, как он открывал. Я думаю, все, капец, блин, кто тут будет. Вот. Мама, где просто открывайте стол. К столу стул. Вот это стол, кстати. Потому что я всегда, бывает просто ночью, я или ставлю воду, особенно когда я болею, а у меня еще утром, как назло, как давай сильно кашлять, и я и воду пью, я и не могу, вот всегда вот у меня вот так вот. И часто тут я вот так утром сильно кашляю, хотя даже не болею. Вот, и недавно выздоровела, и у меня как давай кашлять пробегать, я не могу, и мне и жарко, и душно, и, блин, и в комнате еле, ну, дышать тяжело. Я уже шторки, потому что у нас вентилятор работал, вот этот вот. Я уже шторки открыла, что вентилятор как-то дует. И я, ё-моё, пришла к Видгу. Быстро, ну, пью воду, потому что кашель, вообще мне горло больно. Вот. Вода теплая. Ёкарный бабай. А хоть так холодненькая. Ну, конечно, теплая маленько кашля я облегчила. Я бегу вот сюда к нам на летний водопровод за холодной. И там она теплая. И да, ё-моё, короче, психанула, пошла. Легла. Лежала, наверное, полчаса с этим кашлем. Мучилась. По концовке я уснула. Просыпаюсь где-то 9 еще не было, пошла сразу кролик. Видите?
Это был полный капец. Как же я устала. Я уже откусила шоколадку. Конечно, она мне в морозилке лежала, потому что они в дороге ехали 1,5 часа, она как бы растаяла. Мы положили в морозилку, чтобы быстрее заморозить. И забыли про нее. И она, короче, переморозилась. Это вот засоленая карамельная очень ощущалась. Вот. А вот сейчас она маленько растаяла. Она очень хорошо ощущается, и мне она не понравилась. Так, ну что, вот так вот, скорее. Мама еще говорит, что есть типа в белом. Белый твикс. Ну, таких 7 какой дебил продается. А просто сходить посмотреть, ну как бы я тоже не против попробовать. И типа еще какие-то твикс, типа с кофе пить. Я, конечно, помню что-то наподобие, но я не помню, как это точно выглядит. Ой, вот так вот. Вот. Видео записываю уже 15 минут. Ну как, я зашла, было 14-15 минут, пока я села, пока шоколадку достала. Вот. Потом еще, пока телефон у меня загрузился, время было 15 минут. Это еще точно посмотрела, время 15 минут. Ага, надо запомнить. Чтобы посмотреть, сколько я записываю видео. 15 минут? Вот так вот. В общем, я смотрю «Универ». Вот. Жду, когда там папе телефон чуть подзарядится, вот там он лежит. Вон. Там. Вот так вот, да, получается. Потому что я тоже телефон садится. Я хочу поиграть. Игра интересная. Но пока я универ идет, я могу спокойно сидеть. Я не помню, в общем, договорила я вам или нет по поводу хомяков. Потому что, ну, я не помню почему, ну, блин, однако я не договорила. Вот то, что у меня родил хомяк, и, ну, 5 штук, да. Их она съела, когда они уже обросли шерстью. Один умер или от солнца, или от чего-ли, и один остался. И вот этого одного я маме сегодня говорю, ну, с корма такая маме говорю, надо выставлять его все на продажу, типа, ну-ка, давайте его. И мама такая, типа, говорит, да зачем, типа, да оставьте его уже, типа, 100 рублей тебе что сделать? Ну, типа, ты на них, во-первых, ничего, ну, максимум ты купишь, ну, там, шоколадку, ну, кирешки, ну, семечки, и что, ну, блин, типа, тебе 100 рублей, как бы, ну, зачем вообще? А такая, ну, да. В общем, этого маленького хомячонка мы оставляем, ура! Ну, как бы, я и не против того, чтобы, как бы, вы его продали, и того, чтобы оставляли, ну, блин, все равно. Ну, мне как бы не обидно то, что мы его и не продаем, и то, что мы его... Короче, приходила Настя, нам говорила, что, ну, потому что там ветер и дождик уже у нас. Так, ну что вот, ну, я как бы по поводу хомяка. Мне как бы, знаете, и не все равно, что мы его не продали. Короче, мне эти 100 рублей нафиг не нужны. Лучше пусть хомяк остается, тем более, ну, я понимаю, там, если 2 хомяка, 3, ну, больше, да, одного, я их буду продавать. Один я буду оставлять уже. Вот так вот. Так что я сейчас буду еще придумывать имя хомяку маленькому. Вот так вот. Я не знаю, какое имя. Эта девочка, и она, ну, темненькая. Антон с Кристиной на покере, Маша с Варей на свиданке, в библиотеке. Значит, дома никого. А что? Да, тут просто кафе закрывается, а мы так хорошо сидим. Вот и Шоколад, решил привозить своих я детей домой. еще хочу. Могу сейчас, я не знаю. Я думаю, что-нибудь покушать, но там майонез, хлеб с майонезом ротным я уже не хочу. Так, дальше что у нас? Дальше. Пальца. Полиция. Плохая девушка, которая обещала мне не мешать. Я что-то беспокоюсь о нашем семейном бюджете. Я вообще-то пытаюсь порифовать. Решай. Антон,
Господи, у тебя 3 туза? Вот так надо называется. Душа. Поддерживаю. Я Короче. молчу. Возможно, я сейчас буду делать себе бутерброд с Вот если ты колбасой. хреново играешь, вот теперь понятно, почему ты из нашей копилки себе мелочную маршрутку таскаешь. Слышите, суфлер? Так уж вот так вот я сижу вот так в кресле, потому что, ну, как бы я чуть-чуть и смёрзла, и не смёрзла, короче, не прохладненько. Мы там чипсы уже съели. Вот игра. А что здесь такого сложного, а? Теперь мне комбинацию на бумажке напиши. Расстояние до Луны примерно 380 тысяч километров. В связи с этим, Василий, осмелюсь предположить, что вы не увидите американский флаг, оставленный Нилом Армстронгом. Нет, ну я сам, конечно, не видел. Мне просто пацаны сказали. Ну, вам, конечно, Кайфую от виднее. дома. Маша, Я я что-то хотел тебе показать звезду. особенно когда смотришь телевизор, как? Короче, по телевизору то, что и нравится. Нифига себе разница. Например, ну я «Универ» почти смотрела, ну не все серии. Так что некоторые интересные, некоторые непонятные, некоторые вообще я их видела давно и помню хорошо. Так что вот так. Я уже съела один бутерброд. Наелась вроде бы недолго, я понимаю, потому что время уже 20 минут 8. Я устала, я спать хочу, я не могу. Тишина. Я уж не могу. Как я долго тишину не слышала. Очень долго. Очень тихо. О, Господи. Прям очень тихо. Только телевизор будет. И хомяки лазят. Ну, это не беда. А то обычно Дима с Настей орут, мама орет, папа орет, я ору, и все. И у меня голова потом болит. Я скоро буду посмотреть что-то о кролика. Посмотреть, что я насъела. У нас уже все мокро, мне уже звонила папа. У них такая же погода, ну как у нас, дождь. Если было слышно за шум, то это был ветер. И даже не получится мне вам показать. Сейчас попробуем. Куда все серо. Вот, смотрите, это дождик сейчас еще все моросит, но на камеру это походу не видно. Не знаю, если это смотрите. Мне кажется, не видно. Вот там вот, где типа идет, ну, вот облака, да, вот эта вот часть, потом вот это вот, серединка типа такая темненькая. И дальше земля, это вот та сторона. Посерединке также, ну, буду говорить так. Вот это вот все так видно. Видите, как у нас елка танцует, точнее не у нас, а у соседки. Что с педагогом. Бедная елка. У меня вот фикус росточек, что ли? Или это трава, или это росточек. Но фикус я посадила давно. О, господи, таракан. Или не таракан, жук какой-то, я что пугалась. Вроде бы растет корень вот это. Вау. Так. Малявку вам показать. Два света сразу включаю, чтобы вам лучше было видно. Вот, это у нас мама. Еще, ребята, не смогу вам показать, потому что у меня закончилась память и говорю очень быстро, потому что не 7 секунд. Всем пока-пока.